Сегодня у меня будет немножко необычный лимонад. Лимонад с иргой, с добавлением ягод ирги. Они тоже обладают очищающими свойствами, как и лимон. Добавлю немножко имбиря. Корицы бывает добавляю, то добавляю, то не добавляю. В общем, лимон режу вместе с цедрой, помещаю в емкость блендера, подкидываю ягоды ирги, горсть немножечко имбиря, воды наливаю, на глаз все делаю. Ну, могу ложку где-то меда туда положить, могу не класть. По-разному. Кислый спокойно можно тоже пить. Можно подсластитель какой-то добавлять, да, сироп можно не добавлять. Взбиваю, тщательно процеживаю, и получится такой лимонад с цветом ирги. Ну, такой цвет будет у него, да. Дополнительные витамины выводит. Говорят, что даже тяжелый металл ирга. Полезная ягода. Так делаю, всяк делаю, всяко делаю. И без ирги, и с иргой, и с малиной. Малиновый лимонад отличный. Всяко.